Чтоб ветер на тебя не подул. О, будем навык свой проверять. За что в школе пятерки получали? Так. Сам себя не похвалишь. Да-да-да. Никому не нужен. Ать? Ну-ка давай, гори, гори ясно. Так, ладно. Получилось? У нормальных людей никогда с первого раза не получается. Вон, слышишь? Да. Видишь? Слышу, вижу. Вот и все. Ой, Учись, маман, да, надо учиться. у дочурки. Так, а теперь мы берем сухостойку. О, пошло! Ну чё, женщина талант. Бревно положи вот это, талант. Сейчас пойдешь в лес за дровами, талант. Как это там в этом было? И понесли. Весело. Так, ну оно мокрое, мама, оно гореть не будет. Поэтому Поэтому иди вот туда, поглубже. ты меня не учи. Сама кого хочешь научи. Это мы знаем.